Скажите мне, пожалуйста, как юрист, как вы думаете, что вот это повторное голосование, оно было законным? Звучайно. что орган местного может сам принять решение. То есть два раза на одной и той же сессии? Они повернулись до питания, проголосовали. Скажите, пожалуйста, вы прошли процедуру иллюстрации? Да. Да? И на закону про очищение Влады вы прошли проверку? А почему вы раньше не обращали внимания на эти проблемы в ЧОПе? Почему вы не дали методичную допомогу ни разу за своей подписью? А как вы финансировали ПТУ в Мукачеве? Я обучаюсь. Петро Данилович, идем. Мукачевские ПТУ профинансированы? Точно такой же способ? Через колено? Пасажирує воділи дійсно подякувати.